Какая удача уже стучит в ваш дом, в вашу жизнь? Давайте скорее посмотрим, что это за удача. Так, вышли вы сами, ваша карта сигнификатор, значит, удача идет. Смотрите, женщина и белая карта. Вы как будто начинаете новую жизнь, и карты хотят вам сказать, что вы можете сами написать свою жизнь с чистого листа. Видите, как вышла женщина и белая карта? Вы сами, это ваша сигнификация. Вот, вы можете сами написать свою жизнь, в которой вы сейчас стоите на развилке дорог, вот, на каком-то выборе. Вот, и вы можете сами выбрать, куда пойти, куда податься. Но вот показано, куда бы вы ни пошли, в одной стороне вас ждет, в любом случае вы будете в выигрыше, вас ждет изобилие, богатство, кому-то беременность, кому-то дети. Ну, вообще это богатый улов, часто богатство, материальное благосостояние. Сюда пойдете, так будет. Сюда пойдете, вас ждет предложение, кольцо, очень ценное предложение. Вот. Вас ждет исполнение какой-то заветной мечты. Вот какая удача у вас на пороге. Мужчина идет в вашу жизнь. Вот смотрите, как он у меня лег между кольцом и рыбами. Может даже два мужчины. Вот скорее всего, может, это и будет ваш выбор. Два мужчины сюда. Богатство, изобилие, благополучие, все. А здесь тоже как бы очень даже неплохо. Мужчина идет с таким шикарным кольцом. Вот, здесь явно тоже будет все хорошо. В любом случае вас ждет любовь.